Всем привет, друзья! Мы сейчас с Мелиссой собрались пойти на рынок и купить овощей и фруктов. У нас карантин ослабевает, и во вторник открыли рынки и начали торговать овощами, фруктами и всем тем, чего раньше не продавали. Я взяла с собой масочки, рядом Мелисса. Оделись мы очень жарко. Я одела спортивный костюм, вышла на улицу, я вижу ветер на улице, одела спортивный костюм, Мелисса оделась тепло. Выхожу, а на улице жарко невыносимо, прям душно, но при этом сильный ветер есть. И я вернулась домой, переоделась, одела рубашку, одела джинсы, кроссовки. И сейчас, ой, посмотрите, какой ураган. Сейчас мы идем на рынок. Что будем? Хочу купить овощей, хочу купить фруктов свеженьких. И посмотрим. На сегодня планов у меня нет. Сегодня, думаю, к вечеру мы пойдем с Мелиссой на набережную, поиграем в бадминтон. Хотя, если ветер перестанет, утихнет. Тебе не холодно, не жарко? Нет, не холодно и не жарко. Ветер на улице очень сильный. И думаю, если будет такой ветер, то мы в бадминтон не сможем поиграть, потому что будет улетать валанчик и шарик. Да. А завтра мы пойдем, может быть, завтра или послезавтра мы пойдем, может быть, на пикник. Да, если будет погода хорошая. Если не будет ветра. Мы с Мелиссой что-нибудь приготовим и пойдем в какой-нибудь парк на пикник. Будем играть также в бадминтон. Тебе понравился бадминтон? Да, очень понравилось. Мы сейчас идем на рынок, а там уже дальше посмотрим, что будем делать. Вот это я понимаю, рынок. А то помнишь, я ходила, там было пусто, никого не было. Мы в масочках. Я тоже в маске. И идем сейчас купим черешню, клубнику и все остальное, зачем мы пришли. Нам раскрывается, да? Угу. Бомбическая. Ветеранская домашняя суперская. Накупили мы свежих овощей и фруктов и идем домой. Я купила молодую капусту, морковку, свеклу и буду готовить сейчас борщ с молодыми овощами. Вот она Мелисска. Мелисска несет у нас свиные ребра. Будем готовить борщ со свиными ребрами. У нас на рынке нельзя ничего пробовать. Если раньше можно было клубнику, черешню попробовать, то сейчас не разрешают по технике безопасности нашего рынка. Также набирать самостоятельно можно только если у вас есть перчатка. У меня, к счастью, эта перчатка резиновая была в сумке. А так, если перчатки нет, то набирает продавец. Товар набирает продавец, тот, который вы хотите купить. И я нашла перчатку, поэтому огурчики, помидорчики, все молоденькое я выбирала сама. Ух ты, Мелисса здесь нашла солнышко, волнышку, и она полетела. Так, мы сейчас идем домой, приготовлю кушать. И там уже посмотрим, если погода утихнется, то будем играть в бадминтон. Вот такая вот у меня есть косточка. Это косточка от мушмулы. Мушмула – это турецкое дерево, на которое растут очень вкусные ягодки. Ягодки эти ни с чем не сравнимые по вкусу. И несколько месяцев назад я купила у нас в магазине, в нашем супермаркете «Шериф», купила мушмулу, привезенную из Турции. Из мушмулы я взяла косточку, закинула в стаканчик, и вот здесь начал пробиваться вот такой вот малюсенький беленький, я так думаю, это будет стебелек. И сейчас я взяла стаканчик и хочу посадить эту косточку. Косточка была коричневая, и я ее иногда отколупывала, коричневую кожуру. А сейчас я засыплю в стаканчик землю и туда косточку. Может быть, у нас вырастет дерево. В Тирасполе будем выращивать дерево мушмулу. Посадила я косточку мушмулы в стаканчик, и стаканчик поставила в палисадник. Я полила водичкой земельку, и у нас будет расти дерево мушмулы. Помыла я клубничку и засыпала ее сахаром. Мы любим больше с Мелиссой, когда она посыпана сахаром. Клубника не очень сладкая, но кушать можно. С сахаром она будет еще вкуснее. Также черешенку я почистила, помыла ее. Черешня сладкая. И помыла я черешню, помыла я клубнику. Рассыпала по тарелкам, и приехала моя подруга и привезла нам еще пакет клубники. А вот эта клубника, обалдеть, она, несмотря на то, что она зеленоватая, она сладкая-сладкая прям. Такая сочная.
Поэтому сейчас эту клубничку я тоже мою и положу ее в холодильник. Сахаром я ее засыпать не буду. Мы ее будем так кушать, потому что она прям очень сладкая. И мы с Мелиской сейчас собираемся, одеваемся, идем на площадку, будем играть в бадминтон. Куда идем? На площадку. Да, мы идем на площадку. И смотри, какую розочку увидела красивую. Причем тут такие цветы. А розочка спряталась прям... Ай, какая красивая. Прям под цветочком спряталась, чтобы ее никто не видел и не сорвал. Так, мы взяли бадминтон, взяли рюкзак с водичкой. И сейчас идем, будем играть в бадминтон. Я думаю, мы будем с Владчиком и с шариком играть, да? Ну, не знаю, да. С Владчиком будет удобнее, но интересно с шариком. Потому что, думаешь, мы учимся с шариком Ну играть? да. Будет интереснее. Да. С чем будем сначала играть? С Владчиком? Сначала с шариком. Ну, давай попробуем. Мелиска одела кофточку, в штаны, я одела кепку. А я в майке. В штанишках и... Давай мне одну ракетку. Ой, это- И в мокасинах, потому что очень-очень душно у нас с сегодняшнего дня. Прям утром был ветер сильный, утром было прохладно, а днем у нас так разогрело, стало душно, а завтра еще будет жарче. И, Ого. скорее всего, мы завтра пойдем на пикник. Давай, вставай. Давай. Нет, давай, Мелька, иди в эту сторону.